Какое там число? Чё? 31 августа, а у меня ничего не куплено. Сейчас тогда пойду куплю. Хотя лучше составлю список. Так. 18 линеек. 2 ручки. 2 линейки. 1 ластик. 1 пенал, 1 рюкзак. Ладно, все написала, пойду переоденусь. Просто замечательно. О, распродажа. Туда? Ну ладно. Подходи, раскупай. Ну я сюда и... Вы магазин... Вы та распродажа, которая там стрелочка висела? Ну, по-моему, да. Я вообще не понял. Вот пенали, вот учебники, вот запасные листы, а вот даже букеты цветов. А давайте мне все. Девочка, ты не нарывайся. Ну да ладно. У нас нету нормальных пакетов, поэтому держи пластмасску. Во. Ну ладно. Ох, спасибо вам большое. Ох, спасибо. И сколько это будет стоить? Сейчас посчитаю. Так, 400 рублей. Всего-то? Ну, сама попросила. Тогда 1000. Верните цену. У меня просто таких денег нету. Извините, что помятые, но держите. Девочка, спасибо, я больше сегодня не работаю, потому что все кончилось. Стоп, подожди. Купи еще вот этот цветочек. Для учителей специально подобрал. Вот красивый. Даром тебе. Спасибо, даром. Спасибо, даром тебе. Даром. Фух, ну я и закупилась. Одним словом. В школу не с пустыми руками. Ну а теперь можно поспать. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло и подушки. Гонит сказка.